Всем привет, это Михаил Веган, добро пожаловать на мой канал. Здесь я готовлю очень вкусную и даже иногда полезную пищу. В этом видео я приготовлю 3 очень сытных завтрака. А если тебе нравятся подборки таких рецептов, ставь лайк этому видео и напиши об этом в комментариях. А также расскажи, что ты любишь есть на завтрак. А я начинаю прямо сейчас. А в первую очередь я хочу приготовить мной давно забытую, но очень любимую молочную рисовую кашу. Берем сотейник с толстым дном и высокими бортами, наливаем в него овсяное классическое не молоко и начинаем постепенно его нагревать. Как только температура доходит до температуры кипения, перекладываю в него чашку заранее промытого риса. Так просто и так вкусно. Сейчас главное регулярно помешивать, и готовиться это будет примерно 25-30 минут в зависимости от того, какой рис вы используете. И теперь я добавлю немного соли и сахара по вкусу. Для меня рисовая каша должна быть сладкой, поэтому я добавлю столовую ложку с сахаром и только небольшую щепотку соли, чтобы оттенить эту сладость. А вы добавляйте все, что вам нравится. Хоть ваниль, хоть корицу, хоть перец черный. Практически все уже готово. Я сейчас выключу плитку, положу в кашу кусочек кокосового масла и сверху накрою крышкой. Теперь минут 5-10 все это постоит и будет вкуснейшая рисовая молочная каша. Ребята, как раньше. Вы знаете, у меня нет таких слов, чтобы описать вам вкус этой каши. Если я скажу, что она нежная, сладкая, какая-то невообразимая, это не скажет о ней вообще ни о чем. Знаете, вот у нее такой вкус, как будто ты в 3 классе, на улице холодно, а мама с утра приготовила тебе такую кашу перед школой. Ты ее ешь, тебе очень вкусно, становится радостно, и в эту школу идти становится веселее. Это очень вкусно, круто. Я очень вам всем рекомендую. А мы переходим к следующему рецепту. Погнали! А этот рецепт я люблю за его простоту и функциональность. Мы будем готовить сырники, и главный ингредиент это сыр тофу или творог тофу. В общем, тофу это тофу, не сыр и не творог. Для начала измельчу тофу руками, так будет проще всего приготовить. Можно делать это руками или при помощи кухонного комбайна, блендера, что вам больше нравится. Взять спелые бананы обязательно, которые прям уже переспели и потемнели чуть-чуть. Они самые сладкие, самые мягкие. Все это очень легко смешивается руками и формируется также, смотрите. Не составит никакого труда сделать вот такой сырничек, который в принципе не должен развалиться даже. Также для формирования вкуса сырников я добавлю ванильный сахар, 1 пакетик, здесь примерно 8 грамм. И сок 1/3 лимона. Без косточек, только сок для кислинки. А чтобы сырники наверняка не развалились, я добавлю 2 столовые ложки пшеничной муки. Все перемешаю, сформирую и стану обжаривать. Я люблю этот рецепт, потому что сырников получается очень много. Это просто, это очень вкусно. И если вы любите послаще, то можно использовать, например, овсяный ванильный десерт или ягодный. Тогда получается сырники с отличным десертным соусом. Это очень вкусно. Просто обожаю сырники. Но завтраки не обязательно должны быть сладкими. Поэтому сейчас мы приготовим с вами один из моих самых любимых завтраков. Это нутовый омлет. Для омлета для начала нарежу овощи, начну с репчатого лука. У меня дома оказался красный, можно использовать обычный репчатый лук. Немного болгарского перца, от такого большого буду использовать 3 стеночки. Все кубиком. А еще я люблю добавить несколько зубчиков чеснока, мелко порублю их, ну не особо на самом деле мелко, вот как-то так.
Еще один зубчик. Парочку для меня будет достаточно. Здесь у меня еще остались помидоры и укроп. Это чуть позже, пока я пережарю то, что уже нарезал, и займусь приготовлением основы из нутовой муки. Возьмем большую миску, пересыпаем туда нутовую муку, 1 чашку. Сразу туда любимые специи, которые вам покажутся вкусными в омлете. Свежемолотый черный перец будет очень кстати. Соли по вкусу, сколько вам нравится, столько необходимо добавить. Это очень важно. Теперь добавляем либо воду, либо овсяное немолоко. И все это хорошенько перемешиваем до образования однородной консистенции. Добавляем жидкость при необходимости. В идеале необходимо размешать так, чтобы не было комочков, просто была однородная консистенция. Если добавить разрыхлитель для теста в нашу нутовую смесь, получится омлет очень воздушным и пышным. Я это очень люблю, поэтому я добавляю. Высыпаю разрыхлитель и все очень тщательно перемешиваю. Пока отставлю на минутку в сторону мое тесто и займусь нарезкой укропа. Теперь добавлю в мою пережарку нарезанные помидоры, когда уже все немного обжарилось. Возьму форму для запекания и всю пережарку равномерно по одну форму распределю. Будем делать омлет в духовке. Теперь переливаю основу из нутовой муки и специй поверх овощей. Такой омлет из нутовой муки можно приготовить на сковородке. Я сам часто делал, но иногда сталкиваешься с тем, что снизу подгорает, а сверху еще не пропеклось. Тогда идешь на ухищрение, пытаешься как-то перевернуть, иногда может поломаться, но чтобы получилось красиво, вкусно и наверняка точно, лучше воспользоваться такой формой и запечь в духовке так, чтобы сверху работала решетка гриля и сверху тоже пропекалось. Тогда получится идеально. Итак, отправляю запекаться это в духовку. Вы знаете, это, наверное, уже не омлет. Если запекать в духовке, то получается, скорее всего, уже пирог. Пропекается как сверху, так и снизу, но внутри остаются сочные овощи. И чем больше вы добавляете специй в нутовую муку, в эту смесь, тем получается вкус насыщеннее, богаче, ароматнее. И зацените, как он поднялся. Какой был тонкий слой я наливал, и сверху он поднялся за счет того, что я добавил разрыхлителя. Это вкусный пирог, очень красивый. На завтрак подойдет, даже на ужин, куда угодно. Если готовить его на сковородке, считайте, что это омлет. Это вкусно. Я думаю, что это полезно. И если вам понравились эти рецепты, это видео, не поленитесь и не постесняйтесь поставить лайк и написать в комментариях, что вы об этом думаете. Я буду снимать еще. Спасибо, что смотрели. Это был Михаил Веган. Всем пока.